Ти мене будеш перше питати, чи я в тебе? Давай ти. Окей. Вже пишуть? Так. Да. Так, да, вже записую. Хочу запитати в тебе, напевно, ну, по-перше, я зовсім не готова із, зі своїми запитаннями, але враховуючи те, що взагалі нас зараз підштовхнуло нарешті робити те, що ми зараз робимо, я в тебе запитаю. Що спрацювало таким дієвим механізмом для тебе, коли напротязі, знаєш, семи років після появлення суни в нашому житті ти відмовлялася від терапії, а коли кілька місяців тому я тобі запропонувала йти навчатися гештальту у моїх тренерів, ти так натхненно відгукнулася и сразу пошла не просто в терапию, а в обучение. Как ты в вообще? Я сама об этом думаю. и Точно сказать не могу, я могу поделиться только догадками. Угу. На тот момент, когда ты предложила, я помню, что у меня была застой я была лишена энергии вдохновения которая mm -hmm. добавляла мне сил справляться с ежедневными рутинами то есть накопились какие-то вопросы которые уже даже были мной сформулированы для себя mm -hmm. я продолжала наблюдать но выхода не видела плюс очевидно завершился какой-то семилетний цикл что-то то, что должно было накопиться, накопилось. И оно искало выхода. Очевидно, пришло мое время отражаться. А поскольку это фактически был ретрит, я общалась только с вами. Нужен был кто-то еще. Плюс, если бы это была абстрактная группа, я вряд ли бы пошла. То есть моим проводником была ты. э, и сыграла роль, я не шла в гештальт, я шла конкретным тренером, я шла к Ольге Кадышевой, я шла к Александру Купчику. Розумію. У мене дуже схожа історія в плані, що я на людей йшла. Але у мене то, знаєш, а, е окей, тоді розкри не буду зараз ускладняти, навпаки, спрощувати намагатимуся. Почему ты, ты шла на этих людей? Каким чином? ты говоришь, я была твоим проводником в этом плане. И что там есть, куда я тебя провела? И почему именно для них? Mm -hmm. Да, кстати, почему ты проводником? Потому что когда ты пошла в личную терапию, mm -hmm. я чувствовала, что ты получаешь помощь, да? Но это не так отобразилось, отразилось на наших отношениях, диалогах. Мой терапевт, если это побачит, Миша, я прошу. Нет, нет, отразилось. Я видела твои изменения, я чувствовала, что ты получаешь опору, что ты яснее, да, как-то вот. Но было на вид я помню. Да, да. И, я как бы это... Местами дистанция, потому что я больше, я прям помню, да? Да, да. И я не вижу в этом плохого. это уже... Был, это, это, да. это была необходимая... Проходний этап. Так. Так. Нам <с это было нужно, а я благодарна этому. Когда ты пошла на в обучающую группу, ты себя стала еще больше обретать, раскрывать, отражаться. Но это все не обо мне. Э, да, классно, что ты пометила, <свят> бо я хотела сказать, что зараз <свят> не про меня, да. Твое обучение в группе mm. сделало тебя больше, наверное, и у нас появилось... появились как будто дополнительные грани соприкосновения. Это очень сильно повлияло на наш диалог. А я как на наш диалог. Ну, для тебя самое. И для мамы. Чи не я для мамы, Бо что у нас, я розумію, що у нас есть диалог, как у мамы и с є есть диалог, как у партнеров с дитиною, ДЦП, есть диалог, как у партнеров по какому-то спиральному проекту, типа. Он внешне стал менее эмоционален, но он стал глубже, спокойнее, яснее. И это не просто как бы сам по себе диалог. Изменилось вот, если пользоваться терминологией гештальта, но она будет понятна, мне кажется. Изменилось само поле контакта. Uh -huh. uh -huh. Границы контакта стали более очерченными. Uh -huh. Uh -huh. А это дает ощущение и безопасности каждому так, и uh -huh. близости, потому что нет спутанности. Uh -huh. Мы можем отдаляться, и можем приближаться, чувствовать близость по-настоящему. Ну так. И, наверное, признание, потому что, когда есть нужная дистанция, лучше видно. Mm -hmm. То есть, возможно, это и есть та сепарация, которой не хватало. Ну, если вот так говорить. Ну да, такая сепарация здоровой людины, типа мы продолжим фактически будет разум. Потому что мы вынуждены быть в каком-то складном эмоциональном Еще большую роль сыграло то, что с Александром Купчиком мы пересеклись в физическом мире. Он вывозил нас из Харькова, из нашей квартиры в... на вокзал. Но это отдельная тема, что для нас было этот переезд, это решение. И очень мощное какое-то совместное, пусть и молчаливое переживание, когда мы ехали через центр города и поочию видели все эти разрушения. Угу. И плюс я же почувствовала Сашу в нем такая энергия. Для меня это настоящая мужская энергия. Угу. Человека способного быть большим теплым, но я еще не настолько хорошо его знаю, но я почувствовала что-то, скажем так, что может быть я не вполне могу еще определить, чему я могу довериться. Это очень сейчас объясняет, это доверие, ну доверие это очень слово, концепция доверия. Учитывая, mm -hmm. что семь лет я просидела же, как бы от Отстраняясь, защищаясь, отгораживаясь от мира, отгораживая от мира Суну, ее надо было защищать. Угу. И это не какие-то мои выдумки. Безопасность для меня, безопасность в контакте с незнакомыми людьми для меня играет большую роль. Ну это такая выносная штука, это чисто на внутренних чувствах, Да, кажешь? абсолютно. Mm -hmm. Тут ничего конструктивного mm -hmm. нет, абсолютно. Ну может есть какие-то знаешь, конструктивные yeah. какие-то э, такие большие, э, понятные пункты, но в целом, да, доверие це это что-то очень интуитивное. Mm -hmm. Вот, и интуитивно, как бы, допустим, Оля, мне очень нравилось смотреть на нее на фотографиях да? то есть мне очень интересно было пообщаться остальных людей я не знала Ост... остальных людей которые будут в группе а ну известно, я не известно, знала известно, да. вот но у меня и у меня еще никогда не было работы в группе онлайн я всегда работала раньше в группе оффлайн хотя это было очень давно <говорит> И у меня было очень много ступоров по поводу зума, ты знаешь, я видеосвязь, видеочат терпеть не могу, мне тяжело было смотреть на себя, потому что это не соответствовало какому-то моему внутреннему восприятию меня, плюс камера искажает, и вот. Ну, достатньо було перших трьох днів, щоб абсолютно це олетучилось. Тобто, mm -hmm. яке те -то ще прийняття себе произошло. Я тоже говорю о том, что я получила от группы. И тут я навіть хочу трошки розгорнути цей момент із Zoom, що це може, мені здається, багатом відомо, коли мама не шарить в якихось технічних моментах, типу, знаєш, от як ти в Zoom і у мене це викликає, наприклад, роздратування, як це було в нашому випадку. І як ми за тоді і зараз можемо про це говорити. як Я кажу, так, я дратуюся. І ми разом це витримуємо, я все одно тобі допомагаю, і щось ти робиш сама, щось роблю я. Це ніби для мене зараз, знаєш, живий приклад а, того, як це вплинуло, як взагалі навчання у саме цих тренерів а, вплинуло на наші з тобою стосунки. І це дуже такий зараз, прям типовий, я вважаю, приклад, бо це не що, що я мушу, знаєш, якось. затискувати в собі, робити вигляд, що я, же ж мушу тобі допомогти, і все ок. А я типу відкрито кажу, бля, ну я типу да, дратуюся тут. Ти кажеш, да, я розумію. Ваш я би теж розповідаю. И і ми продовжуємо якось цим этим ну, боротися. У меня завжди була проблема з, возможностью вместить вмістити в себя емоції близьких людей особенно если эти эмоции, а не... еще, может, это если сказано. эмоции не вписывались, эти эмоции не вписывались mm -hmm. в мой типа список гармоничных или там mm -hmm. так называемых положительных, mm -hmm. а, поэтому я часто проецировала, какая может быть реакция, поэтому я что-то не произносила, замалчивала и, пош... и дальше шли искажения, которые mm -hmm. мы знаем, что с этим происходит. Сейчас я стала больше, потому что, если честно, этот первый модуль сдвинул что-то очень важное, вернее, как не сдвинул. Я думаю, что много было уже накоплено, и не хватало вот этого какого-то диалога, чтобы отразиться в других людях. Метаболизма. Да, да, просто да, да да. Да да, У -у -у. да, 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 да. И я вдруг, это не из головы, я ощутила, что... Но эти эмоции нормальные. Я же тоже испытываю раздражение и по отношению к любимым людям, очень близким. И могу испытывать и злость по отношению и к себе, и к любимым людям, и к близким. И мои любимые близкие люди точно так же в каком-то моменте могут это испытывать. Насколько это относится ко мне это уже вопрос десятый это скорее всего переживание человека в этот момент это то что стоит уважать и вот ну, это знаешь, уважение ты... это тоже часть любви и близких отношений абсолютно абсолютно с тобой угодно а вот это за раз дуже гарно звучит в плане рационально а, а тут такая такая момент а -а -а. что знаешь эмоциональный самый момент Эмоционально могу... на тебя зляться, то ты вычуваешь, либо про либо застричьную агрессию, якую за звичає до цього. А, так, а в этот раз этого не было абсолютно. А, ну, я понимала, что ты раздражаешься. Меня это не обижало, потому что я бы тоже на это обижалась, О, раздражалась. Угу. То есть взрослый человек не понимает каких-то элементарных для тебя вещей. Угу. Это может раздражать. Угу. Точно так же я знала, что ты... Я же уважаю и осознаю твой интеллект. Я точно mm -hmm. так же знала, что ты а, понимаешь, что я чего-то не знаю, но сейчас я это узнаю. Но это не отменяет твоего раздражения, которое ты сейчас испытываешь. Ну, твоя, твоя система, твоя биохимия mm -hmm. так сейчас работает. Mm -hmm. У меня это было, да. Ты раздражаешься, да. Ну, как бы, я бы тоже раздражалась. Mm -hmm. Но побудем с этим, не страшно. У меня была другая цель, мне нужно было... Это, да, прикольно, что що есть что-то большее, чем просто раздражение, или возможность образа на раздражение, что это все, типа, да, есть что-то более Мне еще кажется, если вот интересно было бы внимательнее посмотреть на обиду, которая возникает не столько даже на агрессию, сколько на обиду, которая возникает в, в семье вследствие раздражения. Uh -huh. Понятно, що нужно каждый отдельно случай рассматривать. Це подобається Это... дуже окремо, бо я розумію, що в принципі з. Ну, в цілому, я можу дуже спокійно сприймати роздратування, як просто лампочку, котра мігає. Я маю на увазі не своє роздратування, да, а близької людини. Як лампочку, що каже, тут стоп, треба збільшити дистанцію саме зараз, бо я занадто близько, занадто голосно, занадто інтенсивно через щось таке. Але, типу, це усвідомлення не відміняє того, що іноді мені, сука, дуже може бути образливо, якщо на мене дратується близька людина. Це не відміняє цього. І я в цьому прям можу так нормально просісти, це образі. Ну, коли я вспоминаю свою обіду, наприклад, на теж твоє роздраження да, по mm -hmm. отношенню комуні, я це зв'язуваю із тим періодом. И с тем своим состоянием, в котором я находилась, я была сфера моей ответственности была очень важной и глубокой, угу. но очень ограниченной в пространстве. Угу. И все. Да, да, да окей. Через минут начало просто. Очень полезно.